Bonjour. Bonjour. Добрый день, дорогие друзья. Поставьте, пожалуйста, нам десяточки, если вы нас слышите хорошо. Très bien. Donc, bonjour à tous et bienvenue dans ce webinaire. Доброго дня всем. Добро пожаловать на наш вебинар. Donc, ce webinaire va être dédié aux produits BR de la gamme Direct Hit. Сегодня вебинар посвящен продукту BR гаммы Direct Hit. Ce produit est fait pour le maintien de la fonction cognitive. Прежде всего, этот продукт создан для поддержания когнитивных функций. Alors, je vais d'abord brièvement expliquer comment fonctionne notre cerveau. Давайте сначала я вам объясню, как функционирует наш мозг. Alors, le cerveau, c'est un organe complexe composé d'au moins 100 milliards de neurones. Мозг – это сложный орган, состоящий из 100 миллиардов нейронов. Les neurones sont des cellules nerveuses organisées en réseaux qui traitent et analysent les informations. Нейроны – это нервные клетки, организованные в сети, которые обрабатывают и анализируют информацию. Le cerveau est composé de deux hémisphères, l'hémisphère droit et l'hémisphère gauche. Мозг разделен на два полушария – правое полушарие и левое полушарие. Ces hémisphères sont eux-mêmes divisés en différents lobes. В свою очередь, эти полушария разделены на разные доли. Nous avons le lobe frontal qui régit les fonctions de mémorisation, de motricité et de raisonnement. Лобная доля регулирует нашу память и способность к рассуждению. Le lobe pariétal qui commande la fonction du toucher. Теменная доля управляет функцией осязания. Le lobe temporal qui gère l'ouïe et l'odorat. Височная доля управляет слухом и обонянием. Et le lobe occipital qui commande la vision. В то время как затылочная зона контролирует наше зрение. Donc, en ce qui nous concerne, nous allons nous concentrer sur la fonction de mémorisation. Давайте немножко сконцентрируемся с вами на таком процессе, как запоминание. La mémoire, c'est un processus complexe qui permet de stocker et de restituer des informations. Память – это сложный процесс, который позволяет накапливать и при необходимости актуализировать, поднимать, то есть вспоминать нужную информацию. Cette mémorisation, elle se fait grâce à la capacité des neurones à communiquer les uns avec les autres. Запоминание происходит благодаря способности нейронов коммуницировать, то есть общаться между собой. L'activation répétée de certains réseaux tend à renforcer les souvenirs. И когда мы активируем вот эти вот нейронные связи, да, вот эти нейронные сети, это помогает нам запоминать информацию, когда мы повторяем какую-то информацию. À l'inverse, si les réseaux ne sont pas sollicités, l'information risque d'être oubliée. И наоборот, если вот эти нейронные связи остаются как бы не у дел, да, мы их не заставляем работать, информация рискует быстро забыться. Au cours du vieillissement, il est normal que l'individu rencontre des difficultés de mémorisation. И с возрастом, по мере старения, это нормальное такое явление, что человек испытывает трудности в запоминании. Alors, à qui s'adresse le produit BR? Кому же мы рекомендуем принимать продукт BR? Le produit BR s'adresse aux personnes actives désirant améliorer leur capacité cognitive. Конечно, мы рекомендуем его активным людям, желающим улучшить свои познавательные способности. Que ce soit améliorer l'attention, улучшить внимание, augmenter les capacités de concentration, повысить способность к концентрации ou améliorer le processus de mémorisation. или улучшить процесс запоминания. BR s'adresse aussi aux personnes adultes souhaitant préserver leur mémoire. И, конечно же, BR
очень рекомендуется людям старшего возраста, которые хотят сохранить память. BR veille donc au bon fonctionnement, au bien-être des fonctions cérébrales. BR воздействует на разные функции мозга. Donc, en favorisant les processus de mémorisation, Он облегчает процесс запоминания, en contribuant aux bonnes performances mentales et psychologiques, способствует развитию и поддержанию умственных способностей и психологических функций et en maintenant une bonne vision. и поддерживает зрение. Alors, quelques mots concernant la composition du produit BR. Давайте скажем несколько слов о составе продукта BR. BR contient de l'huile de poisson riche en oméga 3, Прежде всего, BR содержит рыбий жир, богатый омега-3 кислотами. Les oméga 3 sont essentiels au bon fonctionnement du cerveau. И омега-3 кислоты являются незаменимыми для здоровой работы мозга. BR contient également un extrait de ginkgo biloba qui stimule la circulation. Также BR содержит экстракт гинкго-билоба, стимулирующий кровообращение. De ce fait, le cerveau est mieux oxygéné et préserve la mémoire. Соответственно, мозг получает больше кислорода, что помогает сохранять память. Et BR contient aussi des vitamines qui agissent sur le métabolisme de certains neurotransmetteurs. Также BR содержит некоторые витамины, которые воздействуют на метаболизм нейромедиаторов. Donc, voyons tout de suite les améliorations qui ont été apportées au produit BR. Давайте посмотрим, какие же улучшения мы внесли в формулу продукта. Nous avons opté pour une lécithine de soja titrée en phospholipides. Прежде всего, мы выбрали лецитин сои, титрованный по содержанию фосфолипидов. Nous avons augmenté le dosage en huile de poisson, celui-ci étant riche en EPA et DHA. Мы увеличили содержание рыбьего жира, и этот рыбий жир, который мы используем, чрезвычайно богат как эйкозапентаеновой, так и докозагексаеновой кислотами. Nous sommes passés sur un extrait de ginkgo biloba titré en flavonoïdes et en terpènes. Мы перешли на экстракт гинкго-билоба, титрованный по содержанию флавоноидов и терпенов. Nous avons supprimé l'esturgeon, car c'est une espèce protégée. Мы исключили из формулы икру осетровых, так как этот вид рыб находится под охраной. Alors, je me permets juste d'insister sur le fait que l'esturgeon, c'est une espèce en danger critique d'extinction. И хотелось бы подчеркнуть, что осетровые находятся в критической опасности исчезновения. L'association WWF estime que le nombre d'esturgeons a diminué de 70% au cours du dernier siècle. Всемирный фонд дикой природы располагает следующими фактами. Говорит о том, что количество осетров уменьшилось на 70% в течение последнего века. Pour revenir sur la formule, nous avons conservé les dosages en vitamine E et en bêta-carotène. Возвращаясь к формуле, мы можем сказать, что мы сохранили дозировки витамина Е и бета-каротина. Et nous avons ajouté la vitamine B5 et la vitamine B6. И добавили в формулу витамины В5 и В6. Alors, voici quelques mots concernant notre huile de poisson. Давайте несколько подробнее остановимся на рыбьем жире, который мы используем. Notre huile de poisson provient de 3 espèces. Этот рыбий жир, который мы используем в формуле, мы получаем из 3 видов рыб. L'anchois européen, l'anchois péruvien et la sardine Это européenne. европейский анчоус, перуанский анчоус и европейская сардина. La pêche de ces poissons se fait conformément à la norme Friend of the Sea, c'est-à-dire une pêche durable et équitable. Отлов рыб происходит согласно сертификату «Друг моря». Это так называемое устойчивое рыболовство, экологичное и бережное по отношению к морской природе. Cette huile de poisson est désodorisée et hautement concentrée en EPA et en DHA. Как я уже говорил, это рыбий жир дезодорированный и с высокой концентрацией как ЭПК, так и ДГК.
Ces acides gras polyinsaturés sont essentiels. Autrement dit, ils ne sont pas fabriqués par le corps. Эти полиненасыщенные жирные кислоты являются незаменимыми, то есть, иначе говоря, наше тело самостоятельно их не производит. L'EPA et le DHA doivent donc être apportés par l'alimentation ou par des compléments alimentaires. Таким образом, эти две кислоты, эйкозапентаеновые и докозагексаеновые, мы должны их получать из продуктов питания или из пищевых добавок. Le DHA contribue au fonctionnement normal du cerveau et au maintien d'une vision normale. Докозагексаеновая кислота особо способствует нормальному функционированию мозга и поддержанию хорошего зрения. Le DHA et l'EPA contribuent également au maintien d'une pression sanguine normale. Также обе эти кислоты способствуют поддержанию кровяного давления. Passons maintenant à la lécithine. Давайте теперь перейдем к лецитину. La lécithine, c'est une substance lipidique que l'on trouve dans certains aliments, mais aussi dans le cerveau. Лецитин – это жировая, то есть липидная субстанция, которая содержится в некоторых продуктах питания, и в том числе она входит в состав головного мозга. La lécithine de soja contient des substances essentielles, notamment les phospholipides. Лецитин сои содержит незаменимые вещества, в частности фосфолипиды. Les phospholipides, ce sont des molécules qui aident les acides gras à se mélanger à l'eau des compartiments cellulaires. Фосфолипиды – это такие молекулы, которые помогают жирным кислотам смешиваться, перемешиваться с водой, содержащейся в клетках. Ces substances sont essentielles car elles entrent dans la composition des cellules nerveuses. Еще раз подчеркну, что это незаменимые вещества, так как они входят в состав нервных клеток мозга. La lécithine de soja est donc bénéfique pour le processus d'apprentissage et de mémorisation. Таким образом, лецитин сои очень способствует процессам обучения и запоминания. Concernant le ginkgo biloba. Поговорим о гинкобилоба. Le ginkgo biloba fait partie des plus anciennes espèces d'arbres. Гинкобилоба относится к самым древним видам деревьев. Il peut vivre au moins 1000 ans et possède la propriété d'être très résistant. Оно может жить минимум 1000 лет и проявляет необыкновенную жизнестойкость. Ses qualités, elles reposent sur la composition, puisque ses feuilles sont gorgées d'antioxydants. И этим качеством гинкобилоба обязано тому, что его листья буквально переполнены антиоксидантами. Il favorise une bonne circulation sanguine, notamment au niveau du cerveau. И они улучшают циркуляцию крови, особенно циркуляцию крови в мозге. Cela permet de stimuler les capacités de mémorisation et de concentration. Это стимулирует процессы запоминания и концентрации. Alors, notre extrait de ginkgo, il contient des flavonoïdes. Экстракт гинкобилоба, который мы используем, содержит флавоноиды. Les flavonoïdes, ce sont des pigments végétaux de la famille des polyphénols. Флавоноиды – это такие растительные пигменты, которые относятся к семейству полифенолов. Les flavonoïdes sont responsables de la coloration des végétaux. И именно флавоноиды придают растениям, овощам, фруктам их цвет. Les flavonoïdes ont des propriétés antioxydantes. Флавоноиды обладают высокими антиоксидантными качествами. L'extrait de ginkgo contient également des terpènes lactones. Как уже было сказано, экстракт гинкобилоба также богат на терпеновые лактоны. Les terpènes, ce sont des composés organiques bioactifs. Терпены – это такие органические вещества, обладающие биологической активностью. Les terpènes sont reconnus pour leurs bienfaits sur le système cardiovasculaire et cérébral. И терпены обладают, то есть они обладают большим влиянием, они улучшают и сердечно-сосудистую систему, и мозговую деятельность.
Quelques mots maintenant sur les différentes vitamines. Поговорим теперь о витаминах. Alors, la vitamine B6 est directement liée au fonctionnement du système nerveux et des fonctions psychologiques. Витамин В6 непосредственным образом связан с функционированием нервной системы и с психологическими функциями. Elle joue un rôle dans le traitement de l'information. Витамин В6 играет важную роль в обработке информации. La vitamine B5 agit quant à elle sur le métabolisme des neurotransmetteurs. Что касается витамина В5, он воздействует на метаболизм нейромедиаторов. Les neurotransmetteurs, ils assurent la transmission des messages d'un neurone à un autre. В свою очередь нейромедиаторы обеспечивают ту самую передачу информации, вот эту связь от одного нейрона к другому. La vitamine B5 va donc favoriser vos performances intellectuelles. Таким образом, витамин В5 влияет на умственные способности. Concernant la vitamine E, elle protège les cellules contre le stress oxydatif. В свою очередь, витамин Е защищает клетки от оксидативного стресса. Le bêta-carotène joue lui aussi un rôle d'antioxydant. И бета-каротин в этой формуле также играет роль антиоксиданта. Alors, pour conclure, BR assure le bon fonctionnement du cerveau et particulièrement la fonction de mémorisation. И в заключение мы можем сделать вывод, что BR обеспечивает хорошую работу мозга и, в частности, благоприятно влияет на функцию запоминания. BR apporte les acides gras essentiels ainsi que les phospholipides permettant leur assimilation. BR содержит как жирные кислоты, так и фосфолипиды, которые улучшают их усвоение. À l'image du ginkgo biloba, BR, c'est un gage de longévité. И, как и гинкобилоба, мы можем сказать, что BR – это такой символ и залог вашего долголетия. Ce webinaire est terminé. Ну что ж, Bonne fin de journée. наш вебинар завершен. Желаю всем хорошего дня и до скорых встреч. Merci. Спасибо. Au revoir. До свидания.